Специально зрителям как бы понятно, что желание этих людей было минимальное познакомить и информировать, а максимальное вывести их из этого состояния спокойствия, в котором они пребывают. И как бы документальный театр, как по мне, он всегда адресный. то есть как бы, если говорить о бойцах, да, о, раненых, то говорить про них не в лояльной аудитории, а как у аудитории в этом тоже есть позиция, как вы формируете, кому вы адресуете это свое документальное послание, кому вы показываете этот документ, да? то есть человеку, который, в общем-то, с ним знаком, или человеку, который не хочет его видеть, но вы его все равно в этот момент как бы ставите перед лицом факта, да, вот этот факт есть, хотим мы этого или не хотим мы этого. И человек, потому что мы все-таки же пытаемся развить у нашего зрителя и телезрителя, и кинозрителя способность к критическому мышлению. мы же все-таки хотим заставлять время зрителя думать, да, критически оценивать. Или говорить, что нет, все равно я буду продолжать отстаивать свою позицию или каким-то образом менять ее и так далее. Но, собственно, это первый вопрос, вопрос публики и вопрос адресности этого документального проекта, документального в любом формате. А второй вопрос для меня, как бы я его всегда озвучиваю, это вопрос, конечно, исполнительский. Потому что вот ну, театр, потому что документальное кино, у него ну, там проблема другая, как бы, и документалисты это знают, да, там как бы не надо сделать из этого игровой фильм. Вот. А э, в театре как бы, ни игрового театра не существует. Все равно, если мы говорим не о свидетельском театре, а об актере, как, как это вот, трансформируется через актера. Был показан проект Сашка диплом. я вот только сейчас здесь, например, сформулировала, что у меня главный конфликт этого проекта проходил между тем, что студенты Львовского национального университета говорили за, за других студентов университета, то есть одних студентов лишили права слова для того, чтобы дать право слова другим студентам а документальный театр, как по-моему, все-таки ратует за какую-то справедливость. То есть он, он, у него есть этот пафос восстановить хотя бы на пять минут какую-то вот поправную справедливость, что-то э, дать кому-то слово, кто слово этого решил и так далее. этот пафос такой и публицистический, и, и театральный, и пафос искусств. И вот как бы на самом деле, если бы в, в, в проекте диплом вдруг актеры перестали быть актерами, вдруг бы они опять стали студентами. Вот, наверное, для меня вот документальный театр случился, потому что, вот, собственно, для меня вот это сочетание документальная пьеса, понятно, документальный театр, что документального в этом театре остается, то есть что в осадке остается после того, как актер, который априори пуст, да, изнутри он заполняется в него входит там, Шекспир, любой текст, то есть актер это такая универсальная пустота. И мы все равно какой текст делать своим. Документальный ли, или написанный драматургом, вот. как бы. Собственно, вот эта биологическая проблема документального театра, я думала, может быть, Андрей нам расскажет о своих...